Друзья, здравствуйте, с вами DVSOTA. Сегодня у нас в ремонте iPhone X с неисправностью, не работает Face ID, мутная фронтальная камера, а также разбитие экрана. Сейчас мы будем вскрывать этот телефон на специальном высокотехнологичном коврике, который нам подарили японцы, ниндзя. Посмотрите, как удобно. Можно положить телефон так, можно кнопочки понажимать, винтики положить сюда. Собственно, технологии. Сняли прижимную пластину, отключаем гибкие шлейфы. Итак, судя по тому, что камеры работали, передние и задние, но в портретном режиме показывало переместите выше, опустите ниже. Также при настройке Face ID была такая ошибка, опустите ниже, поднимите выше. Предполагаю, что проблема именно с DOT проектором. Сейчас будем извлекать сборку. Состоит из двух камер и проектора точек инфракрасного. Отключаем шлейфа, извлекаем сборку камер. Отдаем стекло на переклейку нашему инженеру-переклейщику. Мы будем работать со сборкой именно камер. Извлекли сборку Face ID из телефона. Как мы видели ранее, очень мутная камера. Сейчас перенесем под микроскоп, будем чистить линзу. Затем разберем сборку и будем ремонтировать проектор точек. Итак, очистили камеру от пыли. Сейчас будем извлекать шлейф проектора точек для дальнейшей работы с подложкой внутри. Итак, извлекли шлейф DOT проектора со сборки камер, производим тестирование, и как мы видим, все диоды не работают на данный момент. Считываем датчик и заранее пропишем на подготовленный шлейф. Так как в оригинале микросхема EEPROM, на которой хранится серийный номер вот этого датчика и которая управляет этим датчиком, эта микросхема, ее нельзя перезаписать. То есть она один раз записана, и при выходе из строя нельзя заменить и заново записать ее же серийный номер. Поэтому приходится изощряться, такие шлейфы ставить. Выпаиваем подложку со шлейфа для дальнейшей работы уже непосредственно с ней. Этот датчик содержит в себе диод инфракрасного спектра и две микросхемы. Одна из них переключатель, другая EEPROM, управляющая также этими диодами. Сейчас мы будем извлекать блестящую микросхему, переключатель. Коротнем ее, замкнем и принудительно включим диоды, чтобы они могли работать уже с новой микросхемой. Итак, сейчас мы замкнем диод для того, чтобы принудительно его включить. Нам необходимо очистить клей, остатки, нанести новый припой на вот эти места и припаять все на новый шлейф GSC. Наносим флюс на шлейф и впаиваем заранее подготовленный датчик с уже замкнутым диодом. Итак, установили подложку на новый шлейф. Производим тестирование. Как видим, все диоды загорелись синим цветом. Сейчас мы произведем установку шлейфа обратно в сборку. Самое сложное в этом – это правильно отцентровать по отношению к призме, так как датчики маленькие, то есть здесь достаточно полмиллиметра ошибиться, чтобы ничего не работало. Перейдем к работе под микроскопом.
Установили шлейф в сборку, очистили камеры. Сейчас будем устанавливать камеры под наш аккумулятор и проверим, что у нас из этого всего получилось. Установили сборку. Для проверки нам нужен дисплей. Переклейщик, что с дисплеем? Экран? 5 минут. Дисплей готов. Каким-то странным образом он переклеился за 10 секунд. Сейчас произведем финальную сборку и проверим устройство на работоспособность Face ID и проверим, как получился у нас экран. Произвели сборку устройства. Сейчас приступим к проверке настройки Face ID. Как мы видим, Face ID заработал. Мы смогли добавить лицо. Проверяем на разблокировку. Все, отлично разблокируется. Также проверим функцию фронтальных камер в режиме портретной съемки. Появляется желтая надпись, то есть отделяется фон корректно. Итак, ремонт выполнен успешно. Телефон готов в день обращения клиента в наш сервисный центр. Произведена замена стекла матрицы, восстановление Face ID путем переноса китайского шлейфа GC. Приходите, обращайтесь в наш сервисный центр. Вам всегда будет оказана услуга исключительного качества, максимально лояльное отношение. Всегда вы уйдете от нас довольны. С рабочим телефоном, который вычищен, вылизан, все сеточки, динамики. Мы все это бесплатно вам вычистим. Вот эту камеру мы бесплатно почистили и вот клиенту отдадим задешево.